После приятной летней прогулки, где провести замечательный вечер в кругу семьи, может быть, назначить свидание, может быть, деловую встречу, как не в уютном ресторане. Друзья, мне кажется, что не испытывает наш город дефицита классных, стильных, аутентичных мест. И сегодня у нас в гостях человек, который помогает создавать такую красоту. Максим Храпач, руководитель студии дизайна коммерческих интерьеров. Максим, здравствуйте. Максим, утро доброе. Максим, ну расскажите, почему дизайн ресторанов именно, а не квартиры? Это же вот квартиры более часто востребованы. Или мы ошибаемся? Нет, вы не ошибаетесь. Их больше, и они, наверное, больше востребованы, но лично для меня и гораздо интереснее заниматься ресторанами. Это моя ниша, я ее выбрал. И это связано со своей спецификой, с определенными подходами к работе. Это разные сферы и разные подходы. Мне она просто более интересна, и мне более комфортно работать именно с такими объектами, чем с частными. Ну вот студия дизайнов интерьеров, как она работает? Уже с готовой площадкой, планировкой, и от вас поступают рекомендации по обустройству в плане мебели, цвета стен, или как? На каком этапе включаются дизайнеры? В моем случае это просто пустое помещение. Просто коробка коммерческое, коммерческое помещение, оно может быть абсолютно просто бетонная коробка и вообще без какой-либо планировки, перегородок и тому подобных вещей. То есть как раз-таки мы это все создаем. Исходя из того, какое у нас техническое задание, какая концепция у помещения или заведения, делаются планировочные решения, это согласовывается с остальными подрядчиками, с технологической частью, с какими-то другими вещами. И в процессе работы над объектом мы выстраиваем все это пространство у нас формируется и собирается. То есть вот мы фоном видим фотографии ваших работ. То есть ничего не было, ни лестницы, ни перегородок никаких? Нет. Ну вот по поводу дизайна ресторана, часто вообще приходится переубеждать владельца ресторана? Или лучше максимально прогнуться вот под его мнение, его видение? Ну, тут слово «прогнуться», наверное, не совсем подходящее. Понял, вообще, соблюсти. да, не стоит. Тут другая история. Вообще с владельцем или с ресторатором нужно работать в связке. Его нужно уметь слушать и слышать. И вообще идеальная ситуация, когда человек уже знает, что он хочет, как он хочет, у него есть концепция, у него есть шеф-повар, у него есть команда, с которой он прорабатывает всю эту историю. Тогда, объединив все наши усилия, мы получаем на выходе хороший результат. Если же человек не знает ничего и у него что-то абстрактное. Он, говорит, я хочу вот классный ресторан, чтобы все ходили, чтобы все ушли оттуда и пришли ко мне. Вот это печальная ситуация, потому что тогда мы не знаем, что нам делать, и вот тогда, может быть, надо как-то убеждать, что-то доказывать, рассказывать, в этом объяснять. случае какие-то есть готовые вопросы, да? А что именно хотите? Или Конечно, как, да, то есть нужно понять, что мы делаем, иначе мы... Он говорит, я хочу, чтобы у меня была баранина, люля и паста, и роллы. Да? Чтобы все у меня было, да? И тогда из этого исходя у нас... Цезарь, да. Я сейчас поворачиваюсь, Максима уже нету. Я пошел, да. У меня что-то в животе заурчало. В вашей практике есть работы заведений различной направленности. Восточной кухни, кавказской, площадка в аэропорте, ну и так далее. Отель, входная группа. Что впитывает в себя дизайнер? Вы читаете восточные сказки перед тем, как создать какой-то интерьер? Или там историю Кавказа читаете? Я, правда, Ну, опять же, это, может быть, к предыдущему вопросу немножко относится. Техническое задание называется. То есть, когда заказчик дает техническое задание, что должно быть, из чего должен состоять интерьер, заведение, какая у него концепция. Если для этого нужно почитать сказки, конечно, мы читаем. У нас была практика, мы делали павильон выставочный в таком псевдорусском стиле, сказочном очень. То есть, такие там всякие резные петушки и так далее. Да, мы читали, мы поднимали литературу, читали сказки, все это смотрели. То есть для того, чтобы получить результат, который будет радовать и заказчика, и посетителей, нужно, конечно, провести подготовительную работу, собрать аналоговый ряд, там что-то почитать, что-то посмотреть, куда-то съездить, то есть пощупать. А вот по поводу сейчас, есть ли вообще сейчас современные тенденции в оформлении какого-либо заведения, или все вообще ринулись оборудовать под лофт, вот сейчас популярно, мы знаем, да, Паш? Ну да. Что сейчас наблюдается? Да. Это общее стремление. Лофт, наверное, уже не совсем популярен, так как хотелось бы. В таком чистом виде, да, он может присутствовать какими-то элементами, какими-то деталями. Но опять же,
То есть самое главное во всей этой истории — концепция. То есть что подразумевает концепция. Если концепция заведения подразумевает лофт, значит будет лофт. Если она подразумевает классику, будет классика. А если там какой-нибудь другой стиль, соответственно, мы работаем на нем. Это все зависит от того, как проработана целевая аудитория, на кого это рассчитано, для кого, кто туда будет ходить. Вот это вопрос к ресторатору, к шеф-повару, да, и к всей команде, которая формирует концепцию. То есть нет такого, что вот мы типа ресторан будущего, и вот хай-тек у нас, если у нас время экологии, значит экологичное. Не, ну понятно, что сейчас какие-то тенденции актуальны, материалы, там, эко-дизайн, там, что-то более натуральное, то есть стремятся все к более натуральному, теплому восприятию и тактильно, и визуально, чтобы это было не холодно, а наоборот более уютно. По поводу оформления, вообще насколько можно использовать, вот только что была картинка, а цветы в оформлении используются? И вообще растения, только ли живые могут быть растения в оформлении интерьера? Ну, растения вообще очень хорошо дополняют любой интерьер, они позволяют сделать его, опять же, уютным, дружелюбным, приятным. Вот. Но касаемо живые растения используются на уровне человека, вот где он сидит, в зоне его досягаемости, то есть где он может их потрогать или пощупать. А все, что выше, делается искусственными растениями. Это, во-первых, проще в уходе, то есть их не надо поливать, они не вянут. Да, ну не всегда же человек с длинной рукой. Ну это очень, да, редко находится такой персонал с длинными руками. То есть их очень сложно потом поддерживать в рабочем состоянии, чтобы они жили, там им свет нужен и так далее. А сейчас такие искусственные растения, что с расстояния нескольких метров их не отличишь, и поэтому не имеет смысла вешать куда-то под потолок живые растения. В том числе могут быть стены разрисованы и так далее в виде цветов, в виде растений, листьев. Я видел просто, у вас же можно использовать подушки с нанесением там каких-то цветов, и тоже будет создаваться вот Не, такое ну это впечатление. дополнение, конечно, да, то есть это в общий какой-то... Вот дрова мы видим. Можете ли поделиться каким-то секретом, может быть, лайфхаком для начинающего ресторатора, который пока не имеет возможности там обратиться к специалисту-дизайнеру, как вот освежить, так скажем, свое заведение, с помощью чего, каких приемов простых довольно-таки? Ну, самое простое — это свет. Можно поменять освещение, светильники заменить, можно поменять текстиль какой-то, ту же мебель, там, те же подушки, например, были в цветочек, стали там в узорчик какой-нибудь восточный, например. Перекрасить стены, либо их там, то есть какими-то небольшими такими средствами можно освежить интерьер, поменять его в тех местах, где это требуется. А вот очень модно сейчас, как же он называется, леттеринг. Все ли бросились это делать? Расскажите немножко про это. Леттеринг — это когда пишут красивыми буквами, мелом на поверхностях, всякие разные... Разными шрифтами? Шрифтами, да, то есть пишут либо там, меню, либо какие-то лозунги, там, слоганы. Но это тоже, по-моему, уже давно, мне кажется. Оно давно, но оно актуально, оно интересно, и если есть такая поверхность, вполне можно спокойно это использовать. Которую Тем более, не жалко. да, которую не жалко царапать, писать. Тем более это такая штука, которую можно менять. Опять же, да, как можно изменить интерьер. То есть если есть там стена, вы ее покрасили краской для мела, и просто там через каждый месяц приглашаете художника, он вам рисует какую-то картину, например, и все. И у вас каждый раз что-то новое. Вообще, насколько Краснодар продвинулся вот в дизайне, в, так скажем, смелости подхода к оформлению интерьеров за последние там 5-10 лет? Заметно ли какой-то скачок? Ну, конечно, за последние 5 лет очень заметно, что у нас очень сильно такой произошел качественный рывок, появилось очень много заведений. Вот. Но, С чем это связано, как вы думаете? ну, развитие, рынок развивался, все, то есть очень много стало приходить сюда рестораторов. Может да, быть, которые... моложе становятся рестораторы, меняется поколение, и они более смелые в этом плане или нет? Ну, в плане смелости, да, если молодой какой-то ресторатор, то, наверное, он склонен к каким-то экспериментам, но, опять же, это такое очень рисковое дело, поэтому те, которые уже более опытные, скажем так, или давно находятся на рынке. Прожженные. Прожженные рестораторы, да. Есть такая штука, что, ну, как, не хотят рисковать, то есть пользуются проверенными методами, проверенным решением. Вот у нас есть там наша публика краснодарская, она любит вот такие стулья, вот такие там стены, вот Живой такие звук, цветочки. Мне интересно, что Максим скажет по нашей студии, как у нас вообще с дизайном здесь? Вот, Что бы вы поменяли, может быть, добавили, не так, чтобы кардинально. Ну, цветочки можно посадить, живые. Побольше цветов. Да, и не пластмассовые. Какая самая смелая ваша идея нашла отражение? Есть ли что-то такое? Удалось ли в Да. чем-то убедить Да, заказчика?
можно сказать, одна из самых смелых идей. Мы смогли реализовать так называемый параметрический дизайн. Параметрический? Да, это когда при помощи специального алгоритма, специальной компьютерной программы создается объект, состоящий из множества сечений всяких разнообразных. То есть и в целом это выглядит как сложно объемная фигура. И мы вот таким образом делали перегородки у нас прямо в зале очень много. Такое восточное кафе, и оно напоминало вот так, как нос корабля, грубо говоря. Нет, не об этом мы говорим? Ну, скажем, условно говоря, там технология примерно похожа, как корабли собирают, когда есть там шпангоуты, набирается, вот на сечение получается фигура. Но нет, не восточная. Так что это больше европейская была история. сегодня постараемся что-нибудь у себя дома освежить, поменять. Интерьер. Спасибо вам огромное, друзья. Не бойтесь экспериментировать. Это мы к рестораторам сейчас обращаемся, потому что хочется, чтобы заведения наши были приятными и уютными. Ну а вы оставайтесь с нами и никуда не переключайтесь.